Коми заручилась поддержкой Федерации тяжелой атлетики России. Глава республики Владимир Уйба провел рабочую встречу с президентом Федерации Максимом Агапитовым. В нашем регионе тяжелая атлетика активно развивается в 13 муниципалитетах. Этим видом спорта занимается почти 1000 спортсменов. А на базе универсального спортивного комплекса школы Олимпийского резерва номер 2 не только успешно тренируются спортсмены республики, но и проходят соревнования федерального уровня. Комплекс, к слову, самый крупный на северо-западе России. Все те решения и всю ту поддержку, которую мы, помните, в прошлый раз наметили и оказали, она возымела хорошее действие. И сегодня Федерация у нас абсолютно на хорошем счету, и которая сделала еще один шаг вперед. И мы гордимся на самом деле, что у нас такие кадры есть в регионе. При всех сложностях, при всех там каких-то, понятно, таких рабочих там проблемах, но тем не менее у нас здесь тяжелая атлетика развивается и идет уверенно. Владимир Уйба положительно оценил предложение Максима Агапитова создать секции по базовой атлетике в школах. Для таких занятий в регионе планируют подобрать специальные площадки. В начале июня в Сыктывкаре прошло первенство России по тяжелой атлетике среди юниоров и юниорок до 23 лет. За звание сильнейшего атлета страны боролись почти 200 спортсменов из 43 российских регионов. Спортсмены из Коми завоевали 3 золотые и 3 серебряные медали. Наши все-таки 3 золота, 3 серебра, с учетом не очень большого населения республики, я считаю, что это достаточно достойно. А тем временем на играх БРИКС, которые проходят в Казани, спортсменка из республики Коми Виктория Орлова заняла первое место в соревнованиях по тяжелой атлетике в весовой категории свыше 81 килограмма. Ей всего 23 года, она уже двукратная чемпионка России.